Всем привет, дорогие друзья! Я вырываюсь к вам из будущего, чтобы пригласить вас на онлайн-встречу со мной 24 октября в 18:00, ну то есть в это воскресенье. На онлайн-встрече я хочу разобрать тему о трудностях изучения французского языка, основных трудностях и как я предлагаю их преодолеть. И также я более детально расскажу о своем первом кинокурсе, который я наконец-то запускаю уже в ноябре. Кто внимательно следит за моим каналом, больше года назад я задавала вам вопрос, спрашивала, на какую тему лучше сделать курс. В конечном счете, уже больше года я готовила курс французский по фильмам, и, наконец-то, курс готов. Он стартует в ноябре, и более детально о самом курсе, о том, из чего он состоит, кому он подойдет, кому не очень подойдет. Вот детально на эту тему я тоже расскажу на онлайн-встрече, так что обязательно переходите, записывайтесь по ссылке, она находится в описании под видео, и я буду очень рада с вами встретиться в это воскресенье. И, кстати, тоже добавлю, все участники онлайн-встречи получат от меня маленький подарок. На этом объявление мое закончилось. Переходим к разбору интервью, а я надеюсь увидеться с вами в воскресенье. Всем привет, дорогие друзья, с вами Гаяне, и я рада вас приветствовать на моем канале, где мы вместе изучаем французский язык. И сегодня в рубрике «Разбор интервью» вы видите, что нашим гостем выступает Бриджит Макрон. Бриджит Макрон, супруга Эммануэля Макрона, президента Франции. Я взяла именно ее как персонаж с помощью вашего голосования. Вы проголосовали в Инстаграме, там буквально пару недель назад, вы выбрали именно Бриджит Макрон. Поэтому сегодня мы разбираем ее выступление. Начала я искать разные ее интервью и пришла к выводу, что не так часто она давала интервью. И в YouTube очень мало интервью с ней. И думаю, это из-за того, что есть какие-то проблемы с авторскими правами. И вот эти каналы, которые брали у нее интервью, не хотят выставлять его в бесплатном доступе на YouTube. И я нашла через другой источник ее интервью за январь 2020 года. Интервью на самом деле интересное. Не нашла его полностью, нашла просто его какие-то отрывки. Из этих отрывков взяла еще отрывки на сегодняшний разбор. Но в общем, если кто-то найдет полную версию, было бы классно. Интервью берет у нее Жиль Було. Это тот же журналист, что брал интервью у Николя Саркози, в отрывке, который мы с вами тоже разбирали. Это журналисты TF1 и LCI. Кстати, вот только сейчас заметила, что если перевести его имя, его зовут Жиль Береза, потому что Амбуло это береза. А еще Амбуло это работа, только работа пишется по-другому, видите, так что это Жиль Береза, Жиль Було. Но журналист интересный, вот видимо он именно у политиков берет интервью, и всегда у него интересные вопросы. Давайте, как и раньше, прослушаем отрывок. Я, естественно, мне придется деформировать картинку, мне будет сложно бороться с авторскими правами, я уже чувствую, да, монтируя это видео, но я надеюсь, что YouTube пропустит. Значит, я деформирую картинку, но вам главное слушать этот отрывок, выслушайте отрывок, постарайтесь понять, а потом мы будем поэтапно разбирать каждую фразу, ну, как мы всегда и делаем в нашем формате разбора интервью. Поехали. Vous êtes à l'Élysée depuis 2 ans et demi. Oui. Toutes les femmes des précédents présidents ont écrit, ont dit ouvertement qu'elles y avaient été malheureuses. Est-ce que vous y avez trouvé votre place? Non, celles que j'ai rencontrées n'ont pas été aussi abruptes dans le jugement. On est toutes arrivées, plus ou moins, à faire notre chemin et à trouver une forme de bonheur au sein et hors de l'Élysée. Mais moi, je suis dehors tous les jours. Je suis dehors tous les jours. La personne qui m'enfermera n'est pas née. Vous êtes malgré tout dans une bulle, officier de sécurité, voiture officielle. Vous rencontrez vraiment les vrais Français? Dans la rue, oui. Ceux qui manifestent, ceux qui ne sont pas d'accord avec la politique menée actuellement, ils vous abordent, il y a un dialogue ou il y a cette barrière infranchissable? En règle générale, c'est peut-être un petit peu biaisé, vous avez raison, parce que quand les gens m'abordent, c'est en règle générale pour me dire on veut qu'il continue. C'est parce qu'ils ont quelque chose à me dire du président, ou ils sont gentils à mon égard. C'est très rare qu'on m'aborde pour être agressif. Ou quelquefois ils me disent on n'est pas d'accord avec lui, il faudrait qu'il nous écoute davantage, donc voilà ce qu'on a à lui dire. Donc je sers un peu de go-between entre le président et ce que eux me disent. Vous avez été attaqué, vous, personnellement, y compris par un président d'un pays étranger, Jair Bolsonaro, sur votre physique, sur votre âge, sur votre style. Ça ne vous atteint pas, ça ne vous touche pas. On n'a pas à parler de nous. De toute façon, mes problèmes, je me débrouille avec. Et je n'ai pas à étaler mes états d'âme sur la place publique, et c'est pas dans ma nature. Et de toute façon, je continue à tracer. Quand j'ai quelque chose à dire, je l'écris. Et je me l'écris à moi-même.
Вот такой отрывок, и давайте пойдем поэтапно. Первый вопрос, который задает журналист. Vous êtes à l'Élysée depuis 2 ans et demi. Oui. Toutes les femmes des précédents présidents ont écrit, ont dit ouvertement qu'elles y avaient été malheureuses. Est-ce que vous y avez trouvé votre place? Итак, его вопрос. Vous êtes à l'Élysée depuis 2 ans et demi. Вы в Елисейском дворце, vous êtes à l'Élysée depuis 2 ans et demi. Вот уже 2 года с половиной. То есть вот уже 2 года с половиной, как вы в Елисейском дворце, как ваш супруг президент, другими словами. Oui. Toutes les femmes des précédents présidents ont écrit ou ont dit qu'elles y avaient été malheureuses. Все жены бывших президентов ont écrit, написали et ont dit и сказали qu'elles y avaient été malheureuses, что они вон там вот в Елисейском дворце в этот период президентства, да, их супругов, étaient malheureuses, были несчастны. Обратите внимание, вот on écrit, on dit, это время le passé composé, то есть они написали, они сказали, что вот тогда вот, в этот период, они были несчастны. Это уже plus que parfait. Qu'elles y avaient été malheureuses, что они там были несчастны. Еще раз прослушаем. Vous êtes à l'Élysée depuis 2 ans et demi. Oui. Toutes les femmes des précédents présidents ont écrit, ont dit ouvertement qu'elles y avaient été malheureuses. Est-ce que vous y avez trouvé votre place? Non, ça, Est-ce que vous y avez trouvé votre place? А вы нашли там свое место? Est-ce que vous y avez trouvé, вы там нашли votre place, ваше место? Oui, voilà la question. Toutes les femmes des précédents présidents ont écrit, ont dit ouvertement qu'elles y avaient été malheureuses. Est-ce que vous y avez trouvé votre place? non, celles que j'ai rencontrées n'ont pas été aussi abruptes dans le jugement. Non, celles que j'ai rencontrées n'ont pas été aussi abruptes dans le jugement. Celles que j'ai rencontrées, тех, кого я встречала, вернее, те жены, celles, те, кого я встречала, n'ont pas été aussi abruptes, не были настолько риски, être abrupt, быть резким, да, в высказываниях, dans leur jugement, в их высказываниях, в их оценке, oui. Voilà, celles que j'ai rencontrées. Вот celles заменяют тут те женщины, жены президентов. Est-ce que vous y avez trouvé votre place? Non, celles que j'ai rencontrées n'ont pas été aussi abruptes dans le jugement. On est toutes arrivées, plus ou moins, à faire notre chemin et à trouver une forme de bonheur. On est toutes arrivées, plus ou moins, à faire notre chemin et à trouver une forme de bonheur. On est toutes arrivées, нам всем, и женщинам она имеет в виду, женам президента. Видите, тут она произносит очень четко. Нам всем, в женском роде, да. On est toutes arrivées, нам всем удалось. Напоминаю, arriver это не только приезжать, это еще и удаваться во французском. On est toutes arrivées, plus ou moins, нам всем более-менее удалось à faire notre chemin, сделать свой путь, если дословно, да, проложить свой путь и à trouver une forme de bonheur, и найти какую-то некую форму счастья. Au sein et hors de l'Élysée. Au sein et hors de l'Élysée. Внутри и вне Елисейского дворца. Au sein, это выражение означает вот внутри. Au sein et hors, внутри и вне de l'Élysée. Mais moi, je suis dehors tous les jours. Je suis dehors tous les jours. Et moi, je suis dehors tous les jours, она говорит. Je suis dehors tous les jours. Я всегда вне дворца. Я каждый день вращаюсь вне дворца. Слово dehors означает на улице. Например, je suis dehors, я сейчас не дома, я на улице, да? Ну и еще в таком глобальном плане, что я вне Елисейского дворца постоянно. La personne qui m'enfermera n'est pas née. La personne qui m'enfermera n'est pas née. Человек, который меня закроет, он еще не родился. La personne qui m'enfermera, видите, будущее время. Человек, который меня закроет, n'est pas né, еще не родился. Тут уже у нас прошедшее время, passé composé. Давайте еще раз переслушаем всю ее речь. On est toutes arrivées, plus ou moins, à faire notre chemin et à trouver une forme de bonheur au sein et hors de l'Élysée. Mais moi, je suis dehors tous les jours. Je suis dehors tous les jours. La personne qui m'enfermera n'est pas née.
La personne qui m'enfermera n'est pas née. Donc, с этим разобрались. Едем дальше, его следующий вопрос. Vous êtes malgré tout dans une bulle, officier de sécurité, voiture officielle. Vous rencontrez vraiment les vrais Français? Dans la rue, oui. Ceux qui manifestent, ceux qui ne sont pas d'accord avec la politique menée actuellement, ils vous abordent, il y a un dialogue ou il y a cette barrière infranchissable? Его длинный вопрос, да? Давайте теперь по частям. Начало его вопроса. Vous êtes malgré tout dans une bulle, officier de sécurité, voiture officielle. Vous êtes malgré tout dans une bulle. Но вы, несмотря ни на что, в неком таком вакууме, в некой капсуле. Oui? Vous êtes malgré tout dans une bulle. Vous avez un officier de sécurité, у вас есть свои телохранители, скажем так, une voiture officielle, официальная машина. То есть он хочет сказать, que vous êtes dans une bulle. Bulle это как пузырь, да? То есть вы находитесь в своем каком-то вакууме, да? То есть вы недоступны, ваша жизнь, она вдали от настоящих французов. Oui? Vous êtes malgré tout dans une bulle. Vous êtes malgré tout dans une bulle, officier de sécurité, voiture officielle. Vous rencontrez vraiment les vrais Français? Vous rencontrez vraiment les vrais Français. Вы встречаете и правда настоящих французов, то есть французских людей, да, живущих во Франции. Vous rencontrez vraiment les vrais Français. Ну, она говорит ему, bien sûr, да, конечно. Dans la rue, oui. Dans la rue, oui, да, тех, кто на улице. Manifestent, ceux qui ne sont pas d'accord avec la politique menée actuellement. Ceux qui manifestent, ceux qui ne sont pas d'accord avec la politique menée actuellement. Те, кто выходят на демонстрации, ceux qui manifestent, ceux qui ne sont pas d'accord, те, кто не согласны avec la politique, с политикой menée actuellement, которая ведется сейчас. Если что, глагол mener – это вести что-то. Например, mener une politique, вести политику, mener une guerre, вести войну. То есть это в значении вот вести в таких выражениях, да, вести войну, вести политику, mener une vie, вести жизнь, например, да, мы тоже говорим. Итак, ceux qui manifestent, те, кто выходят на демонстрации, ceux qui ne sont pas d'accord, с теми, кто не согласен, то есть вы с ними видитесь, vous rencontrez les vrais Français. Une bulle, officier de sécurité, voiture officielle. Vous rencontrez vraiment les vrais Français? Dans la rue, oui. Ceux qui manifestent, ceux qui ne sont pas d'accord avec la politique menée actuellement, ils vous abordent, il y a un dialogue ou il y a cette barrière infranchissable? Ils vous abordent, il y a un dialogue, они к вам подходят, есть некий диалог, où il y a cette barrière infranchissable, или же есть этот непереходимый барьер. И глагол aborder quelqu'un – это как бы подойти к кому-то. Ils vous abordent, они к вам подходят, на улице, например, да? Ils s'approchent de vous, они к вам подходят, так тоже можно сказать, да? Но, в общем, ils vous abordent, et il y a un dialogue entre vous, où il y a cette barrière infranchissable, или есть этот барьер, через который невозможно пройти. Ils vous abordent, il y a un dialogue ou il y a cette barrière infranchissable? En règle générale, c'est peut-être un petit peu biaisé, vous avez raison. Parce que... En règle générale, c'est peut-être un petit peu biaisé, vous avez raison. En règle générale, в общем-то, да, по общим правилам, en règle générale, c'est peut-être un petit peu biaisé. Это и действительно может быть слишком пристрастно. Ну, как это сказать, да? Мы не можем судить без пристрастия эту ситуацию, да? Более точный перевод я укажу сейчас на экране. То есть я не могу судить на 100% правильно, да? Ситуация все-таки не беспристрастная. C'est un petit peu biaisé peut-être, vous avez raison, соглашается она с ним. Que quand les gens m'abordent, c'est en règle générale pour me dire on veut qu'ils continuent. Quand les gens m'abordent, c'est en règle générale, это в общем-то, да, вот как в основном так происходит, когда люди ко мне подходят, c'est pour me dire on veut qu'il continue. Это чтобы мне сказать, мы хотим, чтобы он продолжал, ну то есть чтобы Эммануэль Макрон продолжал действовать, как он действует, да, то есть Бриджит говорит, что если люди к ней подходят на улице, это в основном, в общем, да, чтобы сказать, что они согласны с президентом, они хотят, чтобы он продолжал. Вот в чем смысл ее слов. En règle générale, c'est peut-être un petit peu biaisé, vous avez raison, parce que quand les gens m'abordent, c'est en règle générale pour me dire on veut qu'ils continuent. C'est parce qu'ils ont quelque chose à me dire du président ou ils sont gentils à mon égard. C'est parce qu'ils ont quelque chose à me dire du président. Это потому, что у них есть что-то, что они хотят мне сказать о президенте.
Ils ont quelque chose à me dire du président, oui, dire quelque chose de quelqu'un, говорить что-то по поводу кого-то, oui. Ou ils sont gentils à mon égard. Или же они просто любезны по отношению ко мне, они ко мне хорошо относятся. Ou ils sont gentils à mon égard. Да? Être gentil à l'égard de quelqu'un. Это как по отношению к кому-то, à l'égard de quelqu'un. Они sont gentils à mon égard. Они ко мне хорошо относятся. C'est peut-être un petit peu biaisé, vous avez raison, parce que quand les gens m'abordent, c'est en règle générale pour me dire on veut qu'ils continuent. C'est parce qu'ils ont quelque chose à me dire du président ou ils sont gentils à mon égard. C'est très rare qu'on m'aborde pour être agressif. C'est très rare qu'on m'aborde pour être agressif. Очень редко бывает так, что ко мне подходят, чтобы агрессировать на меня. C'est très rare qu'on m'aborde pour être agressif. Ou quelquefois ils me disent on n'est pas d'accord avec lui. Ou quelquefois ils me disent on n'est pas d'accord avec lui. Или иногда они мне говорят мы не согласны с ним. Ou quelquefois ils me disent on n'est pas d'accord avec lui. Il faudrait qu'il nous écoute davantage. Il faudrait qu'il nous écoute davantage. Было бы лучше, нужно было бы, чтобы он нас слушал больше. Il faudrait qu'il nous écoute davantage. Davantage это как бы плюс, да, дополнительно, чтобы он нас внимательнее слушал, прислушивался к нам. Donc voilà ce qu'on a à lui dire. Donc voilà ce qu'on a à lui dire. Вот. И вот что мы бы хотели ему сказать. То есть она описывает ситуацию, что люди к ней подходят и иногда могут сказать on n'est pas d'accord avec lui, мы не согласны с ним, с президентом. Il faudrait qu'il nous écoute davantage, нужно, чтобы он нас больше слушал. И вот что мы хотим ему сказать. Voilà ce qu'on a à lui dire. Donc je sers un peu de go-between entre le président et ce que eux me disent. Donc je sers de go-between. Итак, я служу, je sers de go-between, неким посредником. Она употребила английское слово go-between. Конечно, можно было бы сказать по-французски. Je sers de médiateur. Или je suis un élément intermédiaire entre le président et les gens. Посредник между президентом и людьми. И она говорит, je sers de go-between entre le président et ce que eux me disent. И то, что они мне говорят. Да? То есть я некий посредник между президентом и тем, что они говорят. Parfois, ils me disent on n'est pas d'accord avec lui, il faudrait qu'il nous écoute davantage. Donc voilà ce qu'on a à lui dire. Donc je sers un peu de go-between entre le président et ce que eux me disent. Да, то есть я посредник, je sers de go-between, je sers de médiateur, médiatrice, женский род, да, entre le président et ce que eux me disent, ce qu'ils me disent, ce que les gens me disent. Ну и дальше перейдем на последний вопрос, который, естественно, мы не можем обойти, да, который касается внешности Бриджит Макрон, ее возраста, потому что глупо было бы отрицать, что когда Франсуа Макрон стал президентом, то, конечно, все обсуждали внешние данные и возраст его супруги. И журналист задает прямой вопрос относительно ее отношения к агрессии в ее сторону из-за ее возраста. Vous avez été attaqué, vous, personnellement, y compris par un président d'un pays étranger, Jair Bolsonaro, sur votre physique, sur votre âge, sur votre style. Ça ne vous atteint pas, ça ne vous touche pas. Voilà la question. Vous avez été attaqué, vous personnellement, на вас набрасывались, лично на вас. Vous avez été attaqué. То есть это пассив означает, вы были под атакой, да? Vous avez été attaqué, vous personnellement, лично вы. Vous avez été attaqué, vous, personnellement, y compris par un président d'un pays étranger. Y compris par un président d'un pays étranger, включительно президентом другого государства, y compris par un président d'un pays étranger, ну, иностранной страны, так не говорят, да, по-русски, ну, в общем, другого государства. И дальше он называет его имя Джаир Больсонаро, надеюсь, я правильно произнесла его, если что, это президент Бразилии, да, был прецедент, я тут немного отойду от перевода, когда кто-то кинул какой-то мем в интернете, сравнивая картинки президента Франции с его супругой и президента Бразилии с его более молодой и
симпатичной супругой. И когда был конфликт легкий такой международный конфликт между ЕС и Бразилией, то вот как бы кинули эти фотографии с тем, что все это происходит, потому что Макрон завидует президенту Бразилии. И тогда президент Бразилии что-то откомментил под этой фотографией, какие-то смайлики, и написал что-то по типу «не умили палотип», не унижая чувака, да, ему и так нелегко. Вот это был некий такой политический скандал, потому что президент другого государства посмеялся, поддержал шутку из-за внешности и возраста супруги другого президента. В общем, весьма странная, неприятная ситуация, которая имела место пару лет назад. И вот на это как раз-таки ссылается журналист при своем вопросе. Вот я вас ввела в историю, если вы были не в курсе. Давайте еще раз прослушаем его вопрос. Vous avez été attaqué, vous, personnellement, y compris par un président d'un pays étranger, Jair Bolsonaro, sur votre physique, sur votre âge, sur votre style. Ça ne vous atteint pas, ça ne vous touche pas. Donc vous avez été attaqué personnellement sur votre physique, sur votre âge, sur votre style. На вас нападали, на вас были личные нападки из-за votre physique, вашей внешности, votre âge, вашего возраста, votre style, вашего стиля. Ça vous atteint pas. Это вас не задевает. Глагол atteindre означает вообще достигать, но в данном случае это как задевать, это до вас не дотягивается. Cela vous touche pas, это вас не трогает, да? Это вас опять же не задевает. Это два одинаковых вопроса в принципе по смыслу. Vous avez été attaqué, vous, personnellement, y compris par un président d'un pays étranger, Jair Bolsonaro, sur votre physique, sur votre âge, sur votre style. Ça ne vous atteint pas, ça ne vous touche pas. On n'a pas à parler de nous. De toute façon, mes problèmes, je me débrouille avec. Ее ответ. On n'a pas à parler de nous. Нам незачем о себе говорить. On n'a pas à parler de nous. De toute façon, mes problèmes, je me débrouille avec. В любом случае, с моими проблемами я сама разбираюсь как-то сама. Я сама разбираюсь как-то сама. De toute façon, mes problèmes, je me débrouille avec. Se débrouiller avec quelque chose, это разбираться с чем-то, да, то есть вывозить ситуацию. Donc, on n'a pas à parler de nous. Незачем нам говорить о нас самих, вот о личном, да. De toute façon, mes problèmes, je me débrouille avec. Со своими проблемами я разбираюсь сама. Et je n'ai pas à étaler mes états d'âme sur la place publique, et c'est pas dans ma nature. Et j'ai pas à étaler mes états d'âme sur la place publique. И мне ни к чему показывать свое душевное состояние, выворачивать свою душу. Да? Étaler — это как бы раскладывать. Étaler mes états d'âme. Les états d'âme — это состояние души, если дословно. То есть мне незачем тут душу разворачивать перед вами, да, выворачивать душу наизнанку sur la place publique, перед обществом, да, скажем так. Je n'ai pas étalé mes états d'âme sur la place publique. Но она, я думаю, имеет в виду интернет, да, в данном случае, что мне незачем как-то реагировать и свою душу выворачивать вот в таком общественном поле. И она добавляет «ce n'est pas dans ma nature». Это не моя природа, я так не поступаю. On n'a pas à parler de nous. De toute façon, mes problèmes, je me débrouille avec. Et je n'ai pas à étaler mes états d'âme sur la place publique, et c'est pas dans ma nature. Et de toute façon, je continue à tracer. Quand j'ai quelque chose à dire... Et de toute façon, je continue à tracer. И в любом случае я продолжаю прокладывать. Наверное, она хотела сказать je continue à tracer ma route, mon chemin. Я продолжаю прокладывать свой путь. Да? De toute façon, je continue à tracer ma route. В любом случае, я свой путь продолжаю, несмотря на то, что говорят. Да? Je l'écris. Et je me l'écris à moi-même. Et quand j'ai quelque chose à dire, je l'écris. Et je me l'écris à moi-même. И когда мне есть что-то, что сказать, я это пишу. И я пишу это сама себе. То есть я не пишу о ком-то другом, да, она имеет в виду, да. Et quand j'ai quelque chose à dire, je l'écris à moi-même. Давайте еще раз прослушаем ее ответ. Et je n'ai pas à étaler mes états d'âme sur la place publique, et c'est pas dans ma nature. Et de toute façon, je continue à tracer. Quand j'ai quelque chose à dire, je l'écris. Et je me l'écris à moi-même.
Вот такие как бы разные вопросы, но мне показалось, что они были интересные. Конечно, ответы ее были весьма уклончивые, но мы не будем тут разбирать, какой она человек, какой человек Эммануэль Макрон. Мы вообще тут не о политике с вами говорим, а о французском языке. И мне было самой интересно работать над этим отрывком. Давайте еще раз его полностью прослушаем, а потом перейдем уже непосредственно к лексике, к каким-то интересным моментам. Поехали. Vous êtes à l'Élysée depuis 2 ans et demi. Oui. Toutes les femmes des précédents présidents ont écrit, ont dit ouvertement qu'elles y avaient été malheureuses. Est-ce que vous y avez trouvé votre place? Non, celles que j'ai rencontrées n'ont pas été aussi abruptes dans le jugement. On est toutes arrivées, plus ou moins, à faire notre chemin et à trouver une forme de bonheur au sein et hors de l'Élysée. Mais moi, je suis dehors tous les jours. Je suis dehors tous les jours. La personne qui m'enfermera n'est pas née. Mais vous êtes malgré tout dans une bulle, officier de sécurité, voiture officielle. Vous rencontrez vraiment les vrais Français? Dans la rue, oui. Ceux bien qui évidemment. manifestent, ceux qui ne sont pas d'accord avec la politique menée actuellement, ils vous abordent, il y a un dialogue ou il y a cette barrière infranchissable? En règle générale, c'est peut-être un petit peu biaisé, vous avez raison, parce que quand les gens m'abordent, c'est en règle générale pour me dire on veut qu'il continue. C'est parce qu'ils ont quelque chose à me dire du président, ou ils sont gentils à mon égard. C'est très rare qu'on m'aborde pour être agressif. Ou quelquefois ils me disent on n'est pas d'accord avec lui, il faudrait qu'il nous écoute davantage, donc voilà ce qu'on a à lui dire. Donc je sers un peu de go-between entre le président et ce qu'eux me disent. Vous avez été attaqué, vous, personnellement, y compris par un président d'un pays étranger, Jair Bolsonaro, sur votre physique, sur votre âge, sur votre style. Ça ne vous atteint pas, ça ne vous touche pas. On n'a pas à parler de nous. De toute façon, mes problèmes, je me débrouille avec. Et je n'ai pas à étaler mes états d'âme sur la place publique. Et c'est pas dans ma nature. Et de toute façon, je continue à tracer. Quand j'ai quelque chose à dire, je l'écris. Et je me l'écris à moi-même. Ну что ж, надеюсь, прослушав это еще раз, вам стало как-то все более понятно. Давайте пройдемся по лексике. Выражение être abrupt – это быть таким достаточно резким в высказываниях, être abrupt dans le jugement – быть резким в суждениях, être dehors – быть вне чего-то, либо быть на улице. И Бриджит говорила «je suis toujours dehors». Я всегда на улице, я всегда нахожусь вне пределах Елисейского дворца. Je ne suis pas toujours au sein de l'Élysée, je suis dehors. Я не всегда внутри Елисейского дворца, я также и вне его. Être dans une bulle, быть в неком таком вакууме, мы говорим по-русски, это то есть быть в пузыре, если дословно, то есть не знать, что происходит вокруг. Aborder quelqu'un, подходить к кому-то, например, on m'aborde dans la rue, ко мне подходят на улице, чтобы поговорить, oui. Une barrière infranchissable, барьер непреодолимый, который невозможно преодолеть. Ну, в данном случае, il y a une barrière infranchissable entre le président et le peuple, par exemple. Есть такой барьер невозможный, который невозможно перейти между президентом и народом. Être gentil à son égard, быть любезным по отношению к нему. Да? Être gentil à mon égard, быть любезным по отношению ко мне. То есть à l'égard de quelqu'un, по отношению к кому-то. Mes problèmes, je me débrouille avec. Мои проблемы, я разбираюсь сама со всем этим. Se débrouiller, разбираться. Il faut que tu te débrouilles avec ce problème. Нужно, чтобы ты разобрался с этой проблемой. Тоже весьма полезный глагол. И выражение «étaler ses états d'âme» – это душу раскрыть, показывать свое душевное состояние. Можете подобрать более удачный эквивалент, если найдете, напишите в комментариях. Ну, надеюсь, вы уловили, да? Une âme – это душа, то есть разложить свое состояние души, если дословно. Вот, пожалуй, на этом и все. Как и раньше, все спонсоры канала получат доступ к этому разобранному отрывку, к тексту и к выделенной лексике. Я благодарю всех за внимание, благодарю за лайки и за комментарии. Также приглашаю всех подписаться на мой инстаграм, там я тоже выставляю интересную информацию, и на свой телеграм-канал. На этом заканчиваю и прощаюсь с вами до следующего видео. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne. Au revoir.